Так, наш старий батискав. Перший зараз на відео покажу я вам, як він втопився. Це нормально у нас плавав. Проблема була просто в этом VTX припай недавно. і лакав забув я скрити. Після прыжка попала водичка, скорее всего. видео пропало, потом связь вообще с дроном. Ну и так водитель пролежал до около часа. На улице десь было около нуля минус. Пыталась его выловить и удочками, и всем-всем Ну, достал Наблюдаем морских жителей. Там их много. Камера в этом случае не пострадала. Не сильно було глибоко. Так, ну що сказати вам? вроді би цілий. не знаю, зараз продуємо. Вроді би... Бы... Ничего не воняет? Ну, мне кажется, виноватый, скорее всего, видеопередатчик. Через него, наверное, замкнула полетник. Так, ну что, будем проверять сейчас. Загорится, чи не загорится он. Блин, интересно. А видит, наверное, бляха-муха. И видеопередатчик светится. Бля, не понял, что с ним произошло. Ладно, сейчас проверим до пульта. Так, ну что, проверяем. Я буду в шоке, если он заработался. Бляха-муха, да ну нафиг! И видеопередатчик целый. Бачите? Да ну, блин. Ты что, так может быть, че что? А ну-ка. вот так давай. Попробуем хоть... Рыбать. Реально целый дрон.